суровый. Да, да. Да, он сколько тренер, 100 лет. Я маленькая ходила, смотрела. Он был этим судьей. Брат ходил, занимался тогда еще. Слабоват еще, наверное. Замолчу. Мамка говорит, что он боится. Ему просто Он, наверное, уже, да? Стимула уже нет, у него, наверное, боится просто. Победится так попал просто. Где сегодня на это учите? Ага, ну что? Футбол, Настроил время. Смотреть хотелось. вот так она всегда здесь. Ну а как? Не вчера день рождения? Вчера? 20. Все прямо рядом с крещением. У нас у брата 18-го, подруги 19-го, твои 20-го. Все прямо святые рядом. Такой праздник. 5 секунд. Работа по локотику. Так он не спешат. Это Светков, да, Кирилл? Федька, наверное, его кричит, он, да, он начинает что-то делать, а так, да? А если без Федьки? Ленец. Опа. Время. Не успели. Нормально, все по-честному. Федька Ром секундирует. Все по-честному. Точнее. Перед руки опускать. То есть даже они друг друга роняют, это не засчитывается. Иногда он просто остановил. Секунд. Время. Точнее, маленький. Оба красные. Знаешь, он как на проходу. Маша кулаками, вообще и руки внизу, да. Бойцы ко мне! В этом бою, по мнению судей, победил Цветков Кирилл, синий угол.
Бородулин, Шинов, следующая пара. Готовится Балковой, Воинов. Балковой красный, Воинов синий.